Братья ушли молиться перед тем, как убить тебя. Через 3 цикла один из них придет к тебе. Готовься. Но мы, твои сторонники, верим в тебя. Ты не виноват в смерти сестры, младшей. Не казни себя. Мы знаем, от чего она умерла. Это сестры начали свой проклятый исход. Да, она попыталась прорваться. Они решили, что час настал. Они научились собирать цвет. Мы видим, что у некоторых из них цвета стало гораздо больше. Их вера гласит, что если собрать весь цвет промежутка, можно вырваться, тем самым убив его. Этой не хватило сил. Все могло бы кончиться хуже. Но ничего. Мы пресечем этот апокалипсис. А тебе предстоит трудная череда боев, младший. Мангольфьер помнит о своем обещании. Помни и ты о своем. Истреби червя и тритона, иначе они высосут этот мир раньше, чем мы успеем искоренить мятеж.
стану твоим путеводным огнем. Времени все меньше и меньше. Не спи. Thank you.
Ищешь путь наверх? Эта штука не поднимется в верхний предел. Даже если ее до отказа наполнить светом, не надейся. Туда может взлететь только живая душа, полная цветом до боли, до тургора. А это невозможно. Цвета хватит только на одного, а для такого дела нужны двое. Двое истинно любящих сердец. И если любовь их будет настоящей, прорыв осуществится. Шутка. Смешная для тех, кто голодает в этом стылом месте. Поделись со мной цветом, парень. Я же вижу, ты можешь. Умеешь растить серебро или пурпур? Шутка шуткой, но в целом я сказала правду. Прорыва не случится, потому что для него нужны двое. Двое, из которых вырвется только один. Второй умрет. Один должен пожертвовать собой и осуществить красочный потлач. Это когда ты отдаешь всю свою кровь, весь свой цвет, без остатка. А слово «самоотверженность» тут не знают. Не хмурься, это не намек. Никто у тебя ничего не просит. Красочный потлач не самоубийство. Просто так создается все новое. Чтобы создать новую жизнь, прежнюю нужно выжить до конца, иного пути нет. Ходят слухи, ты решился на потлач? Я не поверила. Это, кстати, труднее, чем кажется. Пустая жертва никому не поможет. Ему не слушай, нужно уметь брать, парень. Это значит смотреть, замечать, искать. Мало отдать всю свою кровь. Нужно еще и накопить ее достаточно. А для прорыва нужен весь цвет промежутка. Весь парень. Ни больше, ни меньше. Это не предание. Опыт. Чтобы вместить такую прорву цвета, нужно открыть целых 20 сердец. И одно твое, исконное. Это трудно. Но только тогда ты достигнешь тургора. А без тургора невозможен творящий потлач. Thank you.
Да, наплодил ты, чудовищ немой. Ты уже знаешь, что недородки плоды твоего бессилия? Что ж, доволен ли ты своим творчеством? Ты так и не понял, на что действительно стоит тратить цвет. Перекати поле. Такой знак создает наземную гончую, оживляя мертвые корни. Thank you.
Тебе кажется, что у тебя много сердец? На самом деле одно. Кто же прячет твое настоящее сердце, бродяга? Есть только
потерял. Не бойся смерти. Смерти нет.
Ты что же, нарочно решил бросить нам вызов? Ты ведь не безрассуден, младший. Значит, хорошо знал, что делаешь. Значит, и в самом деле ты думаешь, что сильнее меня? Или ты заключил союз с Пурпуром и рассчитываешь сразить меня тремя ударами? Или ты заручился поддержкой серебра и полагаешь, что тебе повезет? Нет, младший, никогда никому не везет. Как же ты мне отвратителен! Какая слепота поразила патриарха и Монгольфьера, что они такого мнения о тебе! Я вижу тебя насквозь и догадываюсь, кто ты на самом деле. Марш в мой покой. Там я покажу тебе твое настоящее место.